Доброе утро, друзья! Вот приехали опять на тот же самый водоем. В прошлый раз мы тут поймали хороших щук. Решили вернуться, попробовать удачу еще раз. Посмотрим, будем ловить, ставить кружочки, кидать спиннинг. Может, что-то поймаем. Смотрите у нас дальше. Распалили мы костер. Подмерз немножко. Да, с трудом, но полили. Там сработка. Дальше спички. Фокус не берет. Не, ну там есть в машине спички, если что. Не ловит фокус. Ладно, короче, сработка. Пойдем проверять. Я думаю, рыбка должна быть. Вот так вот. Осень уже, холодно. Давай, работай по цене. Есть сработочка, есть поклевочка и движение есть. Есть? Ну, вроде да, есть. Есть. Подсак. Такая маленькая. Ну, какая есть. Небольшая, да. Не крупная. Небольшая. Ну, вот такая вот, ребята, рыбка. Поймали. А сразу мы и думали, что она не крупная, но какую поймали. Какая клюнула. Ловим дальше. Рыбка есть. Да. С поклевочкой нас. Рыба обязательно будет еще. Ну вот, ребята, поймали рыбку уже одну. Сейчас будем кушать. Сними вон, как мы кушаем. Будем вот. Плов есть, сальце с луком. Костер горит, блин, и даже жарко. Осень нынче холодная, ветер дует. Мы решили на берег выбраться, согреться, передохнуть. Ну, одну рыбку уже добыли. Да, небольшая, грамм 700-800. Но приятно, порадовала поклевкой, размотом. Мы за ней гнались, догнали. Ну вот, теперь мы с рыбой. Первая поклевка, первая рыбка. Смотрите нас далее. А поклевка обязательно будет. Да, Паш? Ну все, всем, кто кушает, приятного аппетита. Будем кушать, пить чай, наслаждаться рыбалкой, природой. Красота. Вторая сработка у нас. Так, ты сам работаешь. Давай. Видишь ты. Есть. Небольшая. Ну, ё-моё, как это отпускная вообще. Это вообще отпускать надо. А я думаю, чего она так долго? Ё-моё. Шпингалет. Да. Такие нам не надо, ребят. Нам надо хорошая щука. Ё-моё. А я-то думал, что там хорошее что-то. Ага, ладно, переключаемся дальше. Рыбка поймана. Будем отпускать. Ну, друзья, такую поймали, маленькую. Она по размерам не проходит. Да и мы таких не берем никогда. Так что пускай живет. Плыви, расти. Вот, Расти, всё. мы поймаем себе еще побольше. Там у нас костер. Костерок горит. Не знаю, фокус не ловится. Ладно.
Вот и подошла к концу наша рыбалка. Поймали 2 щуки, одну отпустили. Попалили сегодня костер, погрели. Сегодня было прохладно, но из костра тепло. Ну вот собрались, кружки скрутили. Сейчас поедем домой. Сколько сработок было? 2 вроде, да. Вроде 2. Я не помню. 2 сработки было. Одну щучку на спиннинг чуть не поймали, сошла. Я где-то метр ее тащил. Была поклевка. Ну вот такая вот рыбалка, ребята. Всем пока. Осенние листвы разноцветья. Только ты постарайся принять мой подарок всерьез. Улыбнись и подумай, какая красивая осень. Сколько света и красок, как гроздья рябин, хороши. Отпусти все плохое, вздохни без обиды и злости. И приняв неизбежность, почувствуй, как хочется жить. Наслаждаться